Так, сегодня мы варим вот этих крабичков маленьких, таких прикольных. Жалко, конечно, наверное, не очень приятно. Мы их будем варить в чайнике. Ай, страшно, блин, брать они шевелятся, Вера. Да, шевелимся мы, потому что еще живые. Ай! Слушай, как его кидать-то? Ай, Лера, они разбегаются, ёпстель! Так. Они сюда маленькие, себя заранее съедим. Ну, Мама, они теперь бегают вместо того, чтобы вариться. Так, подожди, что-то Вера чайник пугает, подожди. Оп. Так, надо их накидать туда. А почему этот тогда не двигается? Тебе что, жить не не очень такой уверен. Мазохист? Ну, слышишь, хихи-ха-ха, я не знаю, как оттуда закидывать, блин. Даже их чем-то взять. Бля, скотина, а уже один убегает, глянь. Так надо будет. Страшно, Юля? Ладно. Это чтобы у них еще сейчас не порвалось нигде, это чтобы они нас еще... И клешнями не поэтовали. Да, ля. Лера! Как-то ж надо их туда. Какую говорит мне завести ботинку, мама? Стоят. Хороший крабик. Они спали. Мы, блядь, попросыпали. Вот ваш товарищ уже в крабовом раю. А вас куда-то прет. Блин, они сильные, ёперный театр. Они знаешь, какие сильные? Да, вижу. Жить захочешь. О, все. И вот второй уже в крабовом раю. Они разбегались. Иди сюда. Ну, я как бы не фоткаю, я это на видео все снимаю. Ну, жалко его, конечно, ну, блин, бегает, может, вас съедим. Лера, закрой дверь, чтобы она пришла больше. Не офигели. Процессы. Слушай, тут по 3 штуки, наверное.